Здравствуйте, товарищи! Впереди два ролика об изготовлении биокамина, где я подробно опишу, покажу весь процесс, начиная от изготовления топки, заканчивая изготовлением самого каркаса. Здесь вы видите 3D макет этого каркаса. Здесь вот сам биокамин. Предварительно с вступлением хотел бы коснуться некоторых моментов безопасности, что считаю очень важным. Начать надо с того, что такое биокамин сам по себе. Сгорает в нем этанол, который при сгорании ничего вредного не выделяет для здоровья, но в связи с тем, что цвет огня практически прозрачный, с синевато-красноватыми такими тонами, то производители биотоплива добавляют различные компоненты, дабы вот красноватого такого пламени достичь, который от сгорания дров похожего. Поэтому надо более тщательно подойти, если вы задумали биокамин себе дома, к выбору вот производителя биотоплива, чтобы был он сертифицирован, проверен, с отзывами и так далее. Это вот первый момент. Следующий момент касается исполнения, то бишь топки и каркаса биокамина. Основу для топки — емкость. Я брал определенного качества, которое выпускалось уже изначально для того, чтобы быть подверженной высоким температурам в течение длительного времени. То есть это фирма, которая выпускает различные приблуды для кухонь. Голландская вроде, сейчас не помню. Вот. Поэтому, если что подскажу, я думаю, они не рискнули бы своей репутацией там судиться с рестораном, если где возгорится. Ну и что касается каркаса, здесь два момента. Под топкой предусмотрено, вы это увидите в ролике, второе дно на всякий пожарный, так сказать. Если уж топка прогорит, что я считаю невозможным, если уж, то вот там будет второе дно из гипсово-песчаной основы. Также я проводил эксперимент нагрев температуры, то есть почему вот такая высота, именно высота ниши. То есть наверху там тоже кафель. Вот, я проводил эксперимент, наливал в топку, поджигал этанол. И примерно вот я понял, где вот нагрев не такой вот сильный, чтобы уж кафель, керамогранит треснул. Так вот, самые важные моменты, я считаю, вам обозначил безопасности. Если что, все будет в последующих двух роликах, где я подробно опишу, покажу вам изготовление. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, ставьте дизлайки, пишите комментарии. Всем добра!